Сначала надо было. Видно ее так женщина? Страшно? Och så tittar han. Спасибо. Я хочу вам кое-что показать. Что случилось? Платье. Огни погасли. Вижу. Почему? Смотрите. Ник, вы тоже можете выключить. Я уже Кто принял решение? Надо. Нет. Только такие вещи каждый решает сам. Вы не знаете. Снова на руках прям. Я впервые так вижу, что